Як вы розумієте, сегодня идеальный привет для того, чтобы еще раз вбратиться друзьям и там М1, а при этом еще и приветовать в и старым, новым, новым старым роком. А у нас, как всегда, есть повод рассказывать вам об умных технологиях, о том, что поражает человечество с каждым днем все больше и больше, ведь это стартап-шоу, это сани и лайка. Это лавика. Лавика, и мы стартуем! Сьогодні у програмі ми дізнаємося про робота гуманоїда, який вперше став пасажиром літака. Також як появилася саме загрузочна комбінація alt delete Хто такий Мунспік? Який маршрут у Санта-Клауса. <laughs> як заробити на вегетаріанських продуктах? Про це будемо спілкуватися з нашим гостем, з основником Вігано Хулігано, Родольфом Краєвським. А ще буде близько Вікторина, яка допоможе вам забрати усі подаруночки з нашої студії. І вмикаємо нашу машину часу. Виявляється, що сьогодні 13 січня відбувалася знамена подія у 1928 році у трьох будинках у штаті е, Нью-Йорку, а саме місто Шенекдиті, компанія Ерсі і також General Electric встановили телеприймачі для того, щоб вивчати, чи можна взагалі взяти і запустити телесигнал у звичайні будиночки. Уу! Так ну, а також у 1989 році усі Великобританії зіткнулися з величезною проблемою, а саме деякі компьютеры были просто заражены вирусом под названием «Пятница 13». Также есть второе название у этого вируса, которое называется Jerusalem. И активизируется этот вирус как раз, когда пятница выпадает на 13 число. Так, и все ноутбуки и компьютеры. Помимо всех этих новостей, у нас также еще есть именинник, а именно Орландо Блум сегодня празднует свой 38-летний юбилей. И давайте, ну, вспоминать, пираты Карибского моря, Царство Небесное, Троє, й да в конце концов, хто не знає цього красавчика. Хеппі верді. Зараз будемо вже перезавантажуватися, тому що будемо вивчати комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Delete. Uh! Хоча навіщо вивчати усі користуються. А виявляється, що розробив саме цю комбінацію відомий програміст, якого звати Девід Бредлі. І коли він працював із комп'ютерами IBM, йому довелося якраз вирішувати проблему, як можна перезавантажувати легко систему таким чином, щоб натискати просто клавіші. При цьому таким чином, щоб випадково їх не натиснути. І гадав, и за 5 хвилин вигадав, что треба просто взять и так Ctrl-Alt-Delete запустити, и за 10 хвилин лише вони вже втілили у реальність свій задум. И, в общем, популярность к этой комбинации пришла как раз в начале 90-х, когда пользователи столкнулись с так называемым синим экраном смерти, а -а -а! и тогда уж начали понимать, что перезапуск этих клавиш приводит к перезагрузке компа. Так, ну а теперь я пропоную вже підходити до наших зірок и вже тренувати их, так бы мовити. Итак, okay. стартаперські слайдер запускается. Moon speak, I know what you're saying, so please stop explaining. Нет, ладно, все же объясните, что это такое? Moon speak. Moon speak. Moon speak. Прогулка под луной. Лунный разговор. Я думаю, это когда этот это вариант как нужно говорить. Э, спокойно и самому. Это специалист по звездам. Ой. Это, наверное, депутат на Луне? Лунный язык. Не знаю заткнуться и молчать. Это какое-то имя домовичка какого-то, который живет в чулане. Ребята, это непонятный юзеру язык. Это точно так же, как если бы я сейчас рассказывала Сани о шилаке, а он, в свою очередь, мне объяснял Что? бы о диджейских вертушках. То есть это язык в непонятной кодировке, сленг, или программеров, или геймеров, экономистов. В общем, любой другой новоуслышанный кем-либо язык. Вот так. Yes, туда додай до цього дня. Еще больше фану, креативу и смарту. Стартап-шоу с продолжается. Далее, остальные новинки из-за света IT-технологий. Что, творится в этом мире? Роботы-гумадоиды теперь садятся в пассажирские самолеты и перелетают эконом-классы. Мало того, они просто супер элитные эксклюзивные гости. И их, знаете, сажают так, в вип отделение Да, Вы уже Люфтганза провела такой эксперимент, можно сказать. Чему робот, который имеет зовнішність человека, потому что он имеет, по-перше, голову, имеет руки, которые работают, а також ноги. Но сейчас проблема в том, что ноги еще не доробили, а вот что касается головы, то там она полностью из за камеры и всяких гаджетов, нашпигована во мы полностью. И ехал, в общем, он из Лос-Анджелеса в Германию, добрался спокойно и мирно, вот мы сейчас видим, как его встретили. Ну, Она называет робота-гуманоида Атен. Вот. Да, и с... и с часом, до речи, его будут а использовать для того, чтобы работать у тех местах, где не можно працевать людьми. Санта-Клаус, миф или реальность? Каждый год мы об этом сталкиваемся и все не можем понять. На самом деле, правда? это или сказочка. Ну так вот, представьте себе, что сейчас действительно создан настоящий маршрут саней Санта-Клауса, который из года в год повторяется. И сообщает об этом британская национальная служба управления полетами НАЦ. Так, он разместил видео, на котором мы сейчас спостерегаем видео, как будут рухаться сани Санта-Клауса у Рездвяну Ничи. Выявляется, что цель маршрут был подсгоджен с представниками Санты для створения видео. И как раз служба выкруствовала реальные радио Локотини Дани уявить вот. убийца просто шедеврально. Его вот, стекаво взглядшийся маршрут. Сейчас на говоря, даже такая не спланованный. Вин якось э, летая, но занадто красиво. Это же волшебный маршрут. Я точно знаю, что Санта-Клаус каждый год успевает радовать каждого ребеночка. Поэтому не стоит задумываться, правда это или нет. И дальше у нас на самом деле тоже много волшебства для вас. А именно, чехол за 2000 долларов. Новая фича вид YouTube специально для Ев-маньяки, а также секретами вегетарианского. Проекта будет делиться основатель вегана-хулигана Рудольф Краевский. Просто будьте с нами и на здоровой волне здорового образа жизни и смарт-технологий.